Всем привет, ребята! Вы на канале Данила HD. Сегодня я вам покажу, как надо вставить звуковые эффекты в видео. Для этого нам понадобится программа Viva Video. Так, это надо так. Надо точечный массаж делать. Чё, простите? What? Короче, нажимаете изменить. Просто дудка. Ай. Вот. У меня есть подходящее видео. Сейчас. Сейчас я кое-что проверю и приду к вам. Музыкальная пауза. Я снова тут. Вы ищете вот такую вот штуку, звук. И вот сюда нажимаете. И тут вы можете выбирать любой звук. Например, вот этот. Вот так можно еще. Ну что ж, ребята, надеюсь, вам это видео очень помогло. Ну, а с вами был Данила HD. Влепите свой лайкос. Подпишитесь на канал, если вы тут впервые. Ну, а с вами был Данила HD, как всегда. Всем пока.